Et bonjour tout le monde. Alors, je vous avais manqué un truc intéressant. Intéressant, intéressant, intéressant. La musique de début, l'intro, qu'est-ce qu'elle me donne du frisson. Est-ce qu'on peut la revoir? Malheureusement, j'ai pas pu lancer le live avant. Avant de... Non. J'ai pas pu lancer, malheureusement, le truc et faire et écouter la musique du début en même temps. Au moment de la lancer, j'ai dû malheureusement lancer la vidéo quand je suis sur cet écran. Mais oh là là, qu'est-ce qu'elle donne du frisson. Elle est super plaisante, cette musique d'intro. Allez, sur ce, on va créer une partie. Un petit instant, on va jouer en difficile. Что когда-то мы были другими. Мы жили там, наверху. Мы были хозяевами всей земли. Мы возводили огромные города из стекла и стали. Мы бороздили океаны. Мы подчинили себе небеса. Нас было 7 миллиардов. Мы не были предназначены для жизни в пещерах. Я был рожден, чтобы дышать свежим воздухом, и я это помню. Все миллиарды сгинули в последней войне. От них осталось всего 50 тысяч человек, укрывшихся под землей, поверхность которой была отравлена, сожжена и кишела чудовищами. Может быть, радиация наверху когда-нибудь ослабеет. И наши внуки, или внуки наших внуков смогут вернуться туда. По крайней мере, мои названные братья, бойцы нашего ордена, в это верят. В общем, надеяться нам сразу было не на что. Но мы, люди, просто не умеем сдаваться. И не сдались. А собрались силами и попытались превратить метро в настоящий дом. Дом для нас всех. Ведь эти туннели вполне могли оказаться последним пригодным для жизни местом на Земле. Какое-то время нам казалось, что все получится. Но, к сожалению, война не убила наших старых привычек. Но коммунизм. Во тьме туннелей наши пороки разрастались как плесень. И когда с поверхности пришла беда, лишь немногие встали на ее пути. И с каждым днем их становилось все меньше. Помню, что мы были рождены для другой жизни и не согласен умирать под землей. Пусть меня считают идиотом, но если остался еще хоть осколок того старого мира наверху, я должен его найти. Между годами серого существования и мигом надежды я выбираю надежду. Я должен поймать сигнал. Oh là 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 là, les frissons que ça donne.
Ah, je regrette d'un côté de d'avoir acheté que ce jeu hier. Et d'un autre côté, oh, je suis trop content de le faire en découverte. Il y a tellement, tellement d'ambiance dans ce métro. Un démon. Alors, ah, attends, non, ça va pas ça. Un petit instant. Option, option du jeu. Accessibilité. Non, commande. Clavier, souris. Souris. Sensibilité. Voilà. Ah, j'ai plus de batterie, d'accord. Ouais, ça c'est ça. Et ça c'est pour le truc. Ok, apparemment on peut pas aller par là. Mais j'ai déjà. Mais non, il veut pas. Ah, c'est juste. Il faut pas laisser appuyer, oui, d'accord. Bon, les textures des champignons n'ont pas été augmentées, hein. Ah, c'est certain. Oh, mais pourquoi ils l'ont mis si loin, le bouton? Elle, c'est loin, ce bouton. Bon, c'est pas grave. C'est ce que je cherchais justement le bouton de. Qu'on appelle d'ouvert. Pour le briquet. Je me demandais s'ils l'avaient implanté. Ils l'ont implanté, effectivement. Encore heureux. Ça aurait été dégueulasse qu'ils l'ont pas implanté. Mais ils l'ont mis trop loin ce bouton. Elle. Ah. Le bruit d'enfant. À tous les coups, c'est des fantômes. Hein, c'est quoi ce bouton? Ok. Oui, un meilleur chargeur. Alors, j'étais en train de chercher un. Voilà. Je suis habitué à ce genre de jeu donc.
en plus, c'est quoi le bouton juste pour... Voilà, le W. Ok. Soit je m'approche d'une ville, soit c'est de front. Ah d'accord, d'accord, ah oui, d'accord. Je viens de comprendre ce qui m'arrive. Ok, d'accord. J'ai sorti ça un peu trop tôt. J'étais de l'autre côté de cette porte tout à l'heure. Ah, la ville se fait attaquer. Ouh, ça commence bien. Nous y sommes, jusqu'ici tout va bien. Il n'y a que quelques rats, les gars, des charges de chariot. Douzou. On n'est pas assez nombreux pour couvrir les anciens barrages. Kolia est parti chercher d'autres fonds de terre, mais pour l'instant, on va se contenter de couvrir la plateforme et le sas. Mikalich risque de mettre un bon moment à réparer le mécanisme et complètement coincé par la rouille. 13 août. On a battu des hurleurs. Ces enfoirés ont entré de son. On les remarque sous les marches. Ils sont futés. Le module de sas est mort. Mikalich a dit qu'il ne peut rien promettre. Commence à manquer de filtre. Il va falloir improviser. Je crois qu'on va condamner la porte en soudant une tôle dessus et on verra plus tard. 14 août. Les hurleurs ont l'air nombreux là-haut. Ils n'ont pas encore attaqué, mais Kolia a porté le poste à ce dé. Mais impossible de se mettre au travail. Au moindre bruit, ils se mettent à hurler et a décidé d'installer quelques pièges pour commencer. Tac. Plus dans une zone. Voilà. La mitrailleuse est HS. Je sens mal. Dépêche, dépêche, dépêche. Thank you.
Alors, je vais juste couper un instant parce que je voudrais récupérer ce problème de d'écran me merde. Защищаться. Как в метро слабакам не выжить. Так, подъем! Короче. Держись, Тёма. Сейчас мы тебе вольем свежей спартанской крови. Ah, comment tu t'appelles encore, Aïcha? Aïcha, je sais plus. Anna, rien à voir. Проснулся наконец-то. Доктор сказал, все будет хорошо. Ты меня окончательно сосвету жить решил. А что, если ты в следующий раз не вернешься? Ты пойми, нет там никого. Некого искать, не с кем говорить. Неужели ты думаешь, они бы за столько лет не объявились? Мы уже столько раз об этом говорили. Смирись ты, наконец. Выжили только мы. Полковник! Здравствуй, Саныч. Все, не успокоишься никак. Уперся, как баран. Сколько я тебе уже говорил. О себе не думаешь, это ладно, твое дело. Хоть убейся из-за фантазий своих. Но ты о ней думал, она же тебя, дурака, любит. Папа, не надо. Ты из Ордена ушел ради этого. И я тебя тогда понял, хотя после Д6 людей жуть как не хватает. Но теперь завязывай с этими походами. Есть метро и точка. Больше никого. И метро нужно защищать, понял? Потому что если не мы, то кто? Ты, я вижу, уже в норме. Собирайся помаленьку. Как будешь готов, обсудим ваш переезд в полис. Пойдем, надо поговорить. Я сейчас врача позову. А ты мне пообещай, что это было в последний раз, ладно? Ну, скоро увидимся. Артём, мы вас опять вытянули с того света, но... Люди отдают вам свою кровь, которой может не хватить раненым, а вы постоянно приносите ее сверху радиоактивной. Несправедливо как-то, не считаете? Смеялся. Скажу прямо. Я не гарантирую, что смогу вытянуть еще раз, понимаете? Alors, pause. Changement. Hop, voilà. C'est mieux. Молодцы все же спартанцы. Артёма выручили. Да, молодцы. Здоровики такие. Артём Kiorniv. Kiorniv. Date de naissance, le 31/3/2009. Groupe sanguin, AB positif. AB ARH positif. Admis-le sérieusement, c'est la troisième fois. Un lecteur qui n'en peut plus. Diagnostic creux, chute du syndrome d'irradiation. Forte légère, dose approximative 1,1 à 1,5 GGR. Pronostic favorable. Traitement, transfusion sanguine, 3 fois par semaine, iodure de potassium. Repos au lit, pas d'exception. Ouais, l'iodure de potassium c'est la meilleure solution, t'as raison. Остается.
Ah, c'est dommage. Je l'ai mis en truc pour avoir les conversations. Elle est bien doublée, mais apparemment, ce genre de choses de conversation n'est pas doublé. N'est pas sous-titré en tout cas. Option du jeu. Sous-titre, oui. Traduction des panneaux, oui. Ah, j'ai pas envie de passer en français. En plus, en plus, on peut pas le faire de ce menu, d'accord. Allez, hop. Служба службы, но если они так и дальше будут. On parle de moi? Ouais, on parle de moi. А сколько, по-твоему, можно высидеть под землей? Дядя Артём, а я вам верю. Вы возьмите меня с собой. Пожалуйста, когда найдете, где это? Сколько больных детей только на нашей станции? А вообще детей? Сколько нас останется через 10 лет? C'est pour ça qu'ils recherchent, parce que les enfants sont malades. Артём на нашей станции лучший стрелок, но он же с полетного только в лазарет спускается. Да, пока везет, переливай. Я ушла из этого дела. И сама решаю, что мне делать. А если станции слягут, что так говорит? Артём, вот потому они, наверное, надоело. Видишь, если бы парни не подождали, не высидим, ты бы уже обсовелся. Да и нас все видишь. Это ты, ты все больше. Они все колют, опасно. Вас ждет квартира со всеми удобствами, а не это... Лачуга, который вы пытаетесь. Что значит пытаемся? И то и значит. И вообще, хватит думать только о себе. Хватит сложить. Но вот ты же знаешь, как нам сейчас не хватает опытных бойцов. Вы с вашим опытом должны учить новобранцев. И вы можете спасти уйму жизни. Надеемся на что. Ну сколько можно вас уговаривать? Никакие склады уже не спасут. Разуй глаза. Папа, без Артема я ни за что не вернусь. А он... Анна, помочь это может полная эвакуация. Да, но это безумие. Будет. Столько времени проводить на поверхности. И что да, тогда делать? Я не хочу, чтобы мой муж сгорел от радиации. Не хочу. Я его ненавижу за то, что он сам себя убивает каждый не день. Не знаю, если честно. И никто ну ты не хоть на секунду задумайся, что если он прав? Что если да. Артем и вправду слышал если сигнал? Не, то кто? Сможешь простить себе, если мы упустим этот шанс? Шанс вернуться к настоящей жизни. Растить детей под лучами солнца. Настоящего солнца, пап! Я не смогу. Ладно, давай дождемся Артема и еще раз спокойно все обсудим. Но даже если он какой-то сигнал слышал, это не обязательно значит что-то хорошее. Поговорим об этом позже. Тут слишком много ушей. Давай. Oh, ça serait pas une bonne chose. Оставьте парня в покое. Брат. С возвращением, Артём. Ладно, все, разошлись. Даю вам 2 часа на все про все. Ура! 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 Сейчас устроим! А у меня как раз с собой было. Ну вот, начинается. Только приз не как в прошлый раз. Держись, Артём! L'autre qui parle de femme alors qu'il y a la femme d'Artium juste à côté. Aucun respect. Таких мечтаний, когда мир молчит. Молчит Артём, потому что умер. А. Пора фильтры менять. Давай
быстрее. Нам лишние рентгены ни к чему. Мэ, что сейчас пас? А, отец меня убьет, если узнает, что я с тобой пошла. А если узнает, что мы были в закрытой ганзой зоне? Ты тут все руины уже облазил. Видишь, как город разрушен. А у Москвы была самая мощная ПВО в стране. Если тут все в таком виде, представляешь, что в остальном мире творится. Артём, si tu fais... Демона шуганула, чтобы не расслаблялся. А, c'était... Il y a un truc, voilà. Trop tard, Shura est partie s'acheter à manger, elle a fait rouler la fauteuil jusqu'au balcon pour prendre l'air quand la défensive a donné l'alerte. Plein de monde dehors, les gens courent de toutes les directions. J'ai vu passer des missiles. Cette lumière, c'était aveuglant. Même avec les rideaux tirés, je vois encore des points verts. J'espère que Shura a pu atteindre le métro. Je crois que c'est fini, mais on dirait qu'il me reste un peu de temps. Il fait nuit, et les rues sont vides et calmes. On entend juste des sirènes un peu partout. Il y a ce brouillard vert qui recouvre tout. Il est fluorescent, à moins que ça vienne de mes yeux. Le téléphone est en panne, la radio aussi. Shura, Shura, mon cœur, j'espère que tu iras rien. Je me sens pas bien, si faible. Adieu, Shura. Ouais. Может, все же вернешься в Орден? Переедем в полис, а? Отец квартиру обещает. Потому что если не мы, то кто? Квартира со своей кухней и душем. Душой? Да, фам, вы не pensez qu'à ça, au douche. Так, давай по одному, чтобы не завалилось. Теперь ты. Самое худшее, пожалуй, позади. Черт, слышал? Pourquoi tu veux que j'allume la torche, la lampe? Allez, Anna. Oh, j'en ai manqué une. Ah ben voilà, Shura. Il est là, Shura. Il est mort. Ничья. Повезло нам, что твари ненавидят друг друга не меньше нас. Je crois pas que c'est une question de détester, c'est, je crois que c'est une question de j'ai faim. Фон обычный, твари те же, что и везде. Стой. Вот и Тая. Ну что, вы
тому зону запретную объявили? Ну, раз тут стаи такие здоровые. А, я на тампете. Разобрались бы сначала, уроды. Да Артём, слава богу, это не орден, ганзовцы, козлы. Ха, мерседе, коко. Ну ничего, отец им задаст. Дочка, а что у вас тут в Москве-то вашей происходит? В смысле у вас тут в Москве? Можно подумать, вы не отсюда. Так не местные мы, деревня наша километров 200 отсюда. Какая деревня? Вы не из Москвы? Деревня как деревня. Пришли в Москву за отцом его. Он год как с мужиками сюда подался, и ни слуху, ни духу. А тут нас с этим схватили. Там что, есть жизнь? А чего ей не быть? Не везде, конечно. Мест гиблых много, и нечисти развелось. Но живем помаленьку. Артём, ты был прав. Там правда люди живут. Мы не знали. Думали, мы одни спаслись. Господи, приехали. Мы теперь всему метро расскажем. Папка и пацан на выход. Эй, я не поняла, вы же нас черти куда завезли? Ничего, разберутся. Противогазы хоть верните. А за противогазы не понадобится. Дурак, а мог бы жить да жить. Поехали. Ah bah sympa les potes. On n'aura plus besoin. Ah, il faut forcément, j'ai pas de medikit.
Ah, c'est un vrai charnier ici, en fait, il les amène ici, les tue ici et s'en débarrasse. Ah ben. Il faut que je mette deux loose. Bébé démon. Ah ouais, c'est des... c'est un train d'Anza, un train communiste. Lumière, on se fait discret. Смотри, если выйдешь, значит одумался. И что больше никаких. Понял? Не люди. Как же так? Что же поделать? Тварь, небось, страшно.